Jeigu kam paskaita bus anglų kalba su vertimu į rusų kalbą. Jeigu kam reikėtų vertimo į lietuvių kalbą, šatakulą prabuvo čia vat stovi, jisai galėtų paversti. Į lietuvių, jis vers į lietuvių kalbą. Hare Krishna. Hare Krishna. Happy Janmastami, everyone. Всем счастливого Janmastami. It is an auspicious day. Это очень благоприятное событие. And we will try to fulfill the requirement of speaking about something which is auspicious. И я надеюсь, что мне удастся соответствовать своему вступлению благоприятности сегодняшнего момента. One thing, a figure of me, but there is a lot of acoustics in this room. Не должен также заранее извиниться за то, что очень много эхо и сложно слышать отчетливо. I can't really, will not be possible for me to compete with noise. И поэтому я не смогу заглушить шум, если он будет в аудитории. And I'll let all of you determine what noise is. I won't define it. Я не буду за вас решать, что в ваших ушах является шумом. Normally I don't even say anything about it, but in a room like this, I won't be able to say. Я вообще обычно на этот счет ничего никому не говорю, но в таком помещении, в котором мы сегодня оказались, шум будет очень серьезным отвлекающим фактором, я не смогу продолжать говорить. If I have to compete with noise. Я не смогу продолжать, если мне придется пересиливать шум. And it may be the most Krishna Kata noise. Даже если этот шум относится к какой-нибудь And there's every possibility that it'll be far more potent than whatever noise comes out from my mouth. И даже может быть вот так Кришна Катха где-нибудь в углу будет гораздо более могущественным, чем тот шум, который будет доноситься из моих уст. In which case I will not compete and I'll let the noise, other noise, prevail. В этом случае я не буду пытаться состязаться с этим шумом и позволи ему заполнить аудиторию. I just don't want to compete, that's all. Ну, я просто не хочу состязаться с источниками шумов здесь по громкости. Вот и все. So I beg your forgiveness if I have to stop at some point and wait for the noise to settle down. Поэтому я заранее прошу прощения у всех вас, если мне в ходе лекции придется останавливаться и ждать, когда шум утихнет. I have experience of giving lectures in rooms like this before. Потому что мне доводилось давать лекции в подобных залах раньше. And I'm speaking from experience. И поэтому я все не просто опираюсь на свой опыт. So, this evening, of course, I'm not off to a very auspicious start. Конечно, начало нашего обсуждения, может быть, не самое благоприятное было. But I'll try to make up for it. Но я постараюсь компенсировать. Because today is Janmastami, we should therefore try to observe this auspicious day by speaking something about Krishna. Поскольку сегодня Janmastami, мы стараемся отметить этот благоприятный день рассказами о Кришне. And of course, to discuss topics of Krishna is unlimited. There are so many topics we can discuss in relationship. Разумеется, у нас безграничный выбор тем, связанных с Кришной, мы можем все их обсуждать очень долго. Generally, on Shri Krishna Janmastami, we speak a little bit about Krishna's appearance. Но однако, обычно, в день
Krishna Janmastami, мы обсуждаем вкратце историю его явления. Although today I will simply touch on that topic about his appearance. Однако сегодня я лишь коснусь этой темы объявления Кришны. Although the verse which I will eventually read gives an explanation of one way that Krishna appears. Но тот стих, который я в конце концов прочитаю в ходе лекции, объяснит особый способ явления Кришны в этом мире. And that is that Krishna appears when the devotees are absorbed in thought of him. Это способ Кришна избирает, чтобы явиться, когда преданные поглощены мыслями о нем. In fact, Srila Prabhupada, in his commentary to one verse in the prayers of Queen Kunti. И Шрила Прабхупада говорит об этом, на самом деле, в одном из комментариев о молитве царицы Кунти. Where Queen Kunti is describing how Krishna's appearance and his activities are very bewildering. В этом стихе царица Кунти говорит о том, что деяния Господа Кришны и его явления в этом мире сбивают с толку. Prabhupada quotes the well-known verse from Bhagavad Gita, Parajanaya Sadhanam, Vrnashaya Chajaskitam, Dharma Sankstapanatayas, Sattva-Lamayu-Gay. The Krishna says that he comes in order to deliver the pious and annihilate miscreants and the established religious principles. В своем комментарии к этому стиху, произнесенному царицей Кунти, Шрила Прабхупада цитирует один очень широко известный стих из Бхагавад Гиты «Паританная садхана» в нашей Артидушке, в котором он говорит, что когда религия приходит в упадок, воцаряется безбожие, то он является в этот мир, чтобы восстановить принцип религии и покарать нечестивцев, демонов и поддержать правильное. And Srila Prabhupada explains that even this verse can be bewildering. И Шрила Прабхупада объясняет в своем комментарии, что же этот стих может сбивать с толку. Just as Queen Kunti said, when you appear in this form, this human form, your pastimes are bewildering. Как сама царица Кунти говорит, что явление Господа Кришны в этой человеческой форме и его игры в этой форме сбивают с толку людей. And Prabhupada brings out a very nice point about why Krishna appears to deliver the sadhu is bewildering. И Шрила Прабхупада в своем комментарии объясняет замечательным образом, почему даже попытки Господа Кришны спасти садху могут приводить в заблуждение. He says the reason why it's bewildering is because the sadhu is one who's not simply just a moral person. Шрила Прабхупада объясняет, что причина для такого смятения, где пытающиеся понять, почему Кришна спасает садху, заключается в том, что садху нельзя называть обычным моралистом. He says this is not a definition of a sadhu simply because he has someone in morality. Он говорит, что понятие садху нельзя сводить просто к рамкам мирской морали и нравственности. He says the sadhu is one who is beyond this platform. He's on the transcendental platform. Шрила Прабхупада говорит, что садху находится на трансцендентном уровне, который выходит за рамки мирской морали. He quotes the verse Sadhunam Samatityayakami. Samatityayakami. He's beyond the influence of the laws of material nature. Шрила Прабхупада цитирует в связи с другой стих, где говорится, что он выходит за рамки материального мира. And yet, if he's beyond the laws of material nature, why is it that Krishna has to come to deliver them? За рамки влияния другой материальной природы. Однако, если он уже находится за, то есть не под властью влияния материальной энергии, тогда зачем Кришна является спасателем? He says the fact is they are already delivered. Потому что на самом деле они уже спасены. So why is Krishna saying I come to deliver sadhus? Так отчего же Господь Кришна является, чтобы спасать этих сад? If in fact they are already delivered because they're always absorbed in thoughts of him. Которые уже спасены, потому что постоянно поглощены мыслями. So he says that actually Krishna has another purpose for coming. И Шрила Прабхупада объясняет, что на самом деле Кришна движет иная причина для явления. He says it's because the devotees who are absorbed in thought of him by always talking about him are very eager to see him. Он говорит о том, что преданные, которые постоянно поглощены размышлениями о Господе Кришне, беседами о нем очень хотят, горят желание увидеть его воочию. Therefore, he doesn't come to deliver those who are already delivered. Поэтому не то, что он является, чтобы спасать тех, кто уже
спасен. He comes to fulfill their innermost desires. Он является, чтобы исполнить их самые сокровенные чаяния. He comes to appear before them. Чтобы явиться им на глаза. To satisfy their innermost desires, because they're always filled with thoughts of Him, and they're always very eager to see Him. Чтобы удовлетворить их самые сокровенные чаяния, потому что они всегда полны мысли о Нем и всегда горят желанием видеть Его. So Prabhupada therefore explains in this little explanation that this also is bewildering why Krishna says He comes to deliver sadhus when they're already delivered. И поэтому Шрила Прабхупада объясняет в своем комментарии, что это тоже может кого-то сбить с толку, что Кришна является, чтобы спасти уже спасенных садхус. Therefore He gives another internal meaning for why Krishna comes. Именно поэтому Шрила Прабхупада приводит внутреннюю причину, которая движет Кришну в Его явлении. And the internal meaning is because they are very angry to see Him, and therefore He wants to satisfy that desire. Это внутренняя движущая причина Кришны в Его явлении заключается в том, что Он является, чтобы удовлетворить сокровенные желания садху, которые хотят видеть Его. So there's one reason why He appears. Поэтому одна из причин заключается в этом для Его явления. He appears because of the intense desires of His devotees. Он является, откликаясь на горячие желания своих преданных. Who are always absorbed in thoughts of Him. Которые всегда поглощены мыслями. The verse oftentimes quoted also in a similar connection. В этой связи очень часто приводится другое похожее утверждение шастры. Is the verse Nam Tishtami Vaipati Yogi Nam Yadiyeshuva Tatra Tishtami Narada Yatra Gayati Madhvata. Where Krishna says, Narada, I'm not in the Vaipunta planets, nor am I in the hearts of yogis, but I go to that place where my devotees are absorbed in talks about me. В этом стихе Господь Кришна говорит Нараде, Нарада, меня не найти на планетах Вайкунте, не в сердце медитирующих йогов, но я всегда нахожусь там, где мои преданные поглощены разговором о Боге. So that is another way to invoke Krishna's presence. Вот таким образом можно еще, это еще один способ, посредством которого можно побудить Кришну явиться. The devotees who are very eager to associate with the Lord, He makes Himself present when devotees are talking always about Him. Если преданные горят желанием общаться с Господом, то Господь является в том месте, где они постоянно заняты разговорами. Of course, we're going to speak about this point in relationship to one very well-known verse of the Shrimad Bhagavatam. Мы снова вернемся к этой теме, обсудим ее в связи с другим очень известным текстом 10-й песни Бхагавата. And we will look at it from the perspective of the commentary which is given on this verse by Srila Vishwanatha Chakravarti. И мы посмотрим на значение этого стиха сквозь призму, а комментарий к нему Шрила Вишнава Чакраварти Тхакура. And the reason why we look at it based on the commentary of Srila Vishwanatha Chakravarti Tthakura is because in the 10th canto from where that verse is from, there's really no commentary. И причина, по которой мы посмотрим этот стих именно под углом зрения через призму комментария Вишнава Чакраварти Тхакура, заключается в том, что в этом разделе Бхагавата никаких других комментариев нет. It's from the 31st chapter of the 10th canto, which Srila Prabhupada never gave any purports on. Ведь это комментарий Шрилы Прабхупады, потому что этот стих содержится в 31 главе 10 песни Шрилы Прабхупады, но Шрила Прабхупада не успел оставить себе комментарий на этот раздел. And the commentary that is there only speaks about one aspect of the commentary that Srila Vishwanatha Chakravarti Thakura gave on that verse. И комментарий доступно описывает один из подходов к объяснению этого стиха, который приводит Вишнава Чакравати Тхакура. So, but before we get to that verse, we should also mention some other reasons why Krishna appears. Но перед тем, как перейти к обсуждению этого стиха и комментария к нему, мы должны также обсудить еще несколько причин для явления Кришны. And in the prayers of Queen Kunti, she gives several reasons why Krishna appears. Молитва царицы Кунти, она приводит несколько причин для явления Господа Кришны. Beyond the reasons Krishna Himself gives in Bhagavad Gita. Помимо тех причин, которые сам Господь Кришна в Бхагавад Гите описывает. To deliver the devotees, to annihilate miscreants, and to re-establish religious principles. Он говорит о двух причинах, о трех причинах, о том, что Он
является, чтобы защитить праведника, уничтожить злодея, и восстановить религиозный принцип. And of course, Srila Prabhupada also explains that Krishna doesn't really have to appear to annihilate misdemeanors. Разумеется, Srila Prabhupada также объясняет, что для того, чтобы уничтожить злодея, Кришна лично являться не может. Because for Krishna to annihilate misdemeanors, he can do all of that by some other arrangement. He doesn't have to come personally to do it. Потому что Кришна может прибегнуть к иным инструментам для того, чтобы разобраться с злодеями, и ему не нужно для этого ждать себя явления Кришны. But again, he does come personally to do it to satisfy his devotees. Однако он даже для этого приходит лично для того, чтобы удовлетворить своих преданных. Because that's Krishna's priority. Потому что удовлетворение Кришны преданных Кришны является приоритетом для Кришны. That's his one quality that makes him so outstanding and so attractive. Именно это качество Господа Кришны стоит особняком и является очень привлекательным. And that is that he's always very eager to satisfy what's inside the heart of his devotees. Это качество Кришны заключается в том, что Господь Кришна очень горячо желает удовлетворить сокровенное чаяние своих преданных в сердце. So to annihilate miscreants, Krishna doesn't come for that reason either. Поэтому для того, чтобы уничтожить злодея, Кришне не нужно являться личным. And as in fact, as explained in Chaitanya Charitamrita, that all the various incarnations of the Lord appear in the body of Krishna, and through their manifestations, they annihilate miscreants, but Krishna doesn't do it. Читание Шайтамрити объясняет, что когда Господь Кришна является, вместе с ним его сила является все его различные воплощения, именно посредством них. Он уничтожает всех демонов и злодеев, и ему не нужно утруждать себя этим лично. They all descend within him when he comes. Они приходят все в его теле, когда он является в этом мире. Because Krishna never leaves Vrindavan, he doesn't have to take part in killing demons. Потому что Кришна сам никогда не покидает пределы Вриндавана, и поэтому не участвует в личном уничтожении демонов. And in the spiritual world, there's no demons. В духовном мире демонов вообще нет. Although sometimes there's some talk about it, but they're not really there. Rumors. But that's another story. But that's story. So Krishna doesn't have to come to kill the demons. Поэтому для того, чтобы уничтожаться демонов, Кришна лично приходить не нужен. And re-establish religious principles, yes, Krishna also speaks about that in Bhagavad Gita. И также, что касается восстановления религиозных принципов, то Кришна также об этом говорит сам в Бхагавад Гите. He says he re-establishes religious principles because everybody needs to follow some example. Господь Кришна говорит, что восстанавливает религиозные принципы, потому что всем людям нужно следовать какому-то примеру. And he says that if I didn't do that, then the whole world would be put to ruination because people would follow my example. И если бы я не следовал религиозным принципам, сам Господь Кришна говорит, то весь мир бы скатился в ад, потому что все бы следовали моему примеру. And the well-known verse that Acharya Shrishtash, Krishna says that whatever actions are performed by great men, common men will follow in their footsteps. Именно об этом говорит Господь Кришна в этом стихе Бхагавад Гиты, где Acharya Shrishtash, что обычные люди всегда идут по стопам великих людей. And whatever standards are set by their exemplary acts, all the world pursues. И поэтому какие бы эталоны поведения такие великие люди не устанавливали, на примере своих действий, им следует весь мир. So that is another reason why Krishna descended. Это еще одна причина для явления Кришны. And Queen Kunti, in her prayers, she also gives several reasons why he descends. И в своих молитвах царица Кунти приводит еще несколько для его явления. She says, some people say that you descend in order to glorify the pious kings. Она говорит, что некоторые люди утверждают, что ты являешься здесь, чтобы прославить благочестивых царей. Or that it took order to appear in the dynasty of Maharaj Yadu and glorify him. Или чтобы явиться в династии Махараджа Яду, тем самым прославить его династию, его самого. Some people say you came in response to the prayers of Vasudeva Devaki. Некоторые люди утверждают, что ты пришел, отвлекаясь на молитвы Деваки Васудевы. Because they were very eager to have you as their son. Потому что им очень хотелось, чтобы ты родил своим сыном.
Some people say that you came because the world, the universe, was in a very difficult time, and you had to come to rectify the situation. Некоторые люди утверждают, что тогда вселенная была охвачена горем, это очень трудная времена, вселенная тебе пришлось явиться, чтобы исправить эту ситуацию. And therefore, Lord Brahma went to you and prayed, "Please come." Именно поэтому Господь Брама обратился к тебе непосредственно с мольбой явиться. So some people say that Krishna came because of the prayers of Lord Brahma. Поэтому некоторые люди утверждают, что Господь Кришна явился, откликаясь на молитву Брама. And because there was a need to rectify a very severe situation in the universe. Потому что тогда во всем назрела чрезвычайная ситуация, которая требовала разрешения. And she said, others say that you appeared in order to rejuvenate the process of hearing, chanting, and remembering, and worshiping you. А некоторые люди говорят, утверждая, что явился для того, чтобы вернуть к жизни снова и перенести новую жизнь в процесс слушания, памятования, воспевания твоей славы, поклонения тебе. Because by so doing, by rejuvenating this Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, then the living beings within this universe will get the opportunity to achieve liberation and freedom from suffering in the material world. Потому что благодаря тому, что ты вернешь к жизни в процессе Шравана, Киртана, Вишну, Смарана, все живые существа смогут избавиться от страданий материальных и зарасчастных, если освобождение нашей материальной материальной. So Krishna comes to display this transcendental pastimes. Поэтому Господь Кришна является сюда, чтобы явить свои трансцендентные игры. So that after leaving this universe, those who remain can sit and discuss their wonderful activities. Чтобы даже после твоего ухода из этой вселенной оставшиеся здесь живые существа могли просто сидеть друг с другом обсуждать эти удивительные деяния. And therefore he makes his transcendental pastimes accessible to those conditioned souls who are forgetful of him in the material world. Именно поэтому Господь Кришна делает свои трансцендентные деяния доступными тем людям, которые живут, тем же существам, которые живут в этом материальном мире в забвении. And although he comes and makes him so accessible, still he says, Abhajanti mamudha manushita namashita. Any fools, they deride me when I descend in this human form. И хотя делается очень доступным свои игры, тем не менее он также отмечает, что глупцы высмеивают меня, когда я не скажу в этой человеческой форме. They don't recognize me. Потому что не признают меня. They don't know my transcendental nature, my supreme dominion over all that being. Не знают меня трансцендентной природы, верховной власти над всем сущим. Still, Krishna comes and displays his wonderful pastimes in the association of his eternal associates. Именно поэтому Господь Кришна все же является в этом материальном мире и является удивительной игрой со своим вечным спутником. Who descend with him whenever he appears in the material world. Который является вместе с ним, когда он не явился сюда сам. And those associates who perfected their lives being very eager to discuss these pastimes are given the opportunity to also enter in and take part. И также другие спутники Господа Кришны, которые достигли совершенства благодаря горячему желанию слушаться Господа Кришны, обсуждать свои деяния, также позволяет им присоединиться к его антуражу. So that they can prepare themselves in the association of Krishna's eternal associates to enter back into the spiritual world. Так что они смогли подготовиться к возвращению обратно в духовный мир, в обществе вечных спутников Господа Кришны. Such is the power, such is the potency of Shravana, Kirtanam, Vishnu, Smarana. Таково могущество, заложенное в Shravana, Kirtanam, Vishnu, Smarana. That by engaging in the process of hearing, chanting, and remembering the transcendental nectarian pastimes of Lord Krishna. Потому что таким образом, благодаря обсуждению этих нектарных, удивительных игр Господа Кришны, one can qualify themselves to enter into the spiritual world. Человек может удостоиться возвращения обратно в духовный мир. Simply by cultivating an intense eagerness to discuss such transcendental activities of the Lord. Просто взращивая себе трансцендентную жажду обсуждения этих деяний Господа. So not only does Krishna appear when the devotees discuss his pastimes, поэтому Господь Кришна не только является, когда преданные обсуждают его деяния. But this is how
Krishna has arranged for his devotees to come back and to be with Krishna always. Но также эти же самые методы, Господь Кришна дал вам свои приятные возможности вернуться обратно в таком мире, там еще общаться с ним. So in this connection, as I said, I wanted to read one very well-known verse from the Srimad Bhagavatam, which was spoken by the Popes. И в этой связи я хотел прочитать один очень известный текст из Шримад Бхагаватам, который произносит гопи. The gopis were experiencing intense separation from Krishna. Гопи, которые испытывали чувство жгучей разлуки с Господом Кришной. They were with Krishna, and then Krishna decided to leave. Они были с Кришной, потом Кришна решил уйти. He had his reason for doing so, to put the gopis in separation with him. И у него были причины для того, чтобы обречь гопи на разлуку с собой. And as he later revealed, actually, I never left him. На самом деле, позднее он признался им, что их не бросал. I was simply standing, watching in the background. Он не бросал, просто стоял в сторонке и наблюдал за ним. Intensifying your desire for me. Таким образом, Господь говорит, я усилил ваше желание, стремление ко мне. And later he even apologized, saying that for what I have put you through, I can't even possibly repay you for what I have done. Cannot possibly repay you, the gopis. Yes. И позднее он признается им, что не могу платить за эти чувства, которые вы испытали, когда я вас в эту ситуацию. Because the way you manifested your love was so spotless. So pristine, even though I put you through such a difficult situation, your love for me cannot be repaid. Потому что я не могу платить за вашу безупречно чистую, кристально чистую любовь, которую вы проявили, несмотря на то, что я поместил вас в очень сложную ситуацию испытания. Nonetheless, when Krishna left, the gopis were feeling great feelings of separation. Однако когда Господь Кришна только что покинул их, гопи попросились чувства глубокой разлуки с ним. They started searching for him in the forest. Они стали повсюду искать его в лесу. Where is Krishna? Where is Krishna? Где же Кришна? Где Кришна? And as he entered deeper and deeper into the forest, he saw that all of a sudden the moonlight was gone and all they could see was darkness. И в процессе поисков они вдруг обнаружили, что луна скрылась с небосклона и этот лес погрузился во тьму. And they were thinking, we'll never be able to see Krishna in this darkness. И они подумали, что в этой тьме Кришна увидеть уже невозможно. So they decided to return back to the banks of the Yamuna. Поэтому они решили вернуться обратно на берега Ямуны. And amongst themselves, they were engaged in talks about Krishna. И стали разговаривать о темах, связанных с Кришной друг с другом. In such a mood of deep separation. Охваченные чувством глубокой разлуки с ним. They said many things about Krishna. Они стали говорить друг другу много чего о Кришне. That Krishna was punishing them, bringing about their death. Они говорили, что Кришна наказывает их, что он их обрекает на смерть. Because their separation was so intense. Поскольку разлука группы с Кришной была такой глубокой. But they said, but nonetheless, we can't stop talking about you. Но тем не менее, говорят, признались гопи, мы не можем перестать говорить о тебе. And even talking about you is bringing us so much pain. Но сами разговоры о тебе доставляют нам огромную боль. But we can't stop talking about you. Но мы не можем перестать говорить о тебе. And therefore, you're punishing us and making us suffer even in this way. Поэтому ты даже таким образом нас казнишь и нас заставляешь страдать. There is a verse that the gopis spoke at this particular time. В этот момент были произнесены конкретные тексты. While they were discussing amongst themselves about Krishna's pastimes. Обсуждая друг с другом деяния Кришны. Does anyone know the well-known verse? Кто знает этот хорошо известный текст? Sure, some of you know it. I'll give you a hint. Я наверняка кто-то знает, о каком тексте пойдет речь, и я вам дам подсказку. The hint is that when Lord Chaitanya in Gaura Lila, he refused to see Maharaj Pratapuruja because he was the king.
Подсказка заключается в следующем. Когда Господь Читания, гору Оливии, отказался встречаться с царем Пратапаруджа, потому что он был царем. And Maharaj Pratapaduja, he wanted to get the opportunity to associate with the Lord. А сам Махарадж Пратапаруджа очень хотел получить возможность общения с Господом. So he was advised to take off his royal dress. Ему посоветовали снять себе царское одеяние. And to go to that place where Lord Chaitanya was sitting in deep thought and meditation. И отправиться в то место, где Господь Читания находился, погруженный в глубокие размышления. And Maharaj Pratapaduja took off his royal dress and he appeared before the Lord and began massaging him. И царь Пратапаруджа, сняв себе царские одеяния, те простую одежду, пришел в это место и стал массировать стопы Господа Читания. And then he began quoting verses. И стал декламировать стихи. And while Lord Chaitanya was hearing these verses, it was increasing his remembrance of Krishna. Слушая эти стихи, Господь Читания погружался все более и более глубокое памятование Кришны. But when he quoted one particular verse before the Lord, но когда царь Пратапаруджа произнес один конкретный текст, Lord Chaitanya immediately felt such ecstasy upon hearing that verse. То Господь Читания, услышав этот текст, пришел в состояние глубокого экстаза. And he stood up and he embraced Maharaj Prataparuja. You are the most merciful. You are the most merciful. You are the most merciful. Он встал и начал обнимать Пратапаруджу Махараджа, говоря, ты самый щедрый, ты самый великодушный, ты самый великодушный. And although previously Maharaj Prataparuja was unable to even get the darshan of the Lord, now he was being embraced by the Lord. И хотя раньше, несмотря на все усилия Пратапаруджи Махараджа, не удавалось даже увидеть Господа, теперь Господь лично обнимал его. And the Lord was thanking him for being the most merciful. Обнимал и благодарил за то, что Пратапаруджа оказался наиболее милостивым. Why was he the most merciful? Почему он был таким милостивым? Anyone know the verse? Вы знаете стих? You looked it up? Вы посмотрели, да? What is it? Go ahead. Tavakatam Vaitam? Tavakajiram. Yes. Yes. Tavakatam Vaitam. This verse is Tavakatam Vaitam Tapta Jivanam Kavavir Iditam Kamasva Shravana Mangalam Sriman Aptatam Bhubi Grinanti Buddha Janani. It's interesting. Gopis are saying, the nectar of your words. Очень интересно, что говорят здесь гопи, они говорят нектар твоих слов. You're speaking about that nectar. Вот они об этом нектаре говорят. We saw before, nectar that goes on in Vrindavan. Мы знаем, это нектар, который постоянно во Вриндаване звучит. So the gopis were saying, the nectar of your words and the descriptions of your activities of the life and soul of those suffering in this world. Они говорят, что нектар твоих слов и описание твоих деяний является жизнью и душой всех, кто страдает от тебя на мире. These narrations, transmitted by learned sages, eradicate one's sinful reactions and bestow good fortune upon whoever hears them. Эти повествования, которые звучат из уст ученых мудрецов, искореняют греховные реакции человека, наделяют его великой удачей просто потому, что он их слушает. These narrations are broadcast all over the world and are filled with spiritual power. Эти повествования теперь звучат по всему миру и они наполнены духовной силой. Certainly those who spread the message of Godhead are most munificent. И поэтому те, кто распространяет послание Бога, несомненно являются самыми великодушными. So the gopis were speaking amongst themselves, saying, the nectar, the descriptions of your activities is for us, it's relieves the suffering of the heart. И поэтому гопи говорят друг другу, что вот этот нектар, повествование деяний Господа Кришны, он утоляет боль, которая терзает наши сердца. They're the life and soul for those who are suffering in this material. Они являются жизнью и душой для тех, кто страдает в материальном мире. In the commentary, and I'm going to read the commentary,
about this verse in a very wonderful way. Комментарий, я прочитаю весь комментарий, удивительным образом объясняет значение этого текста. As I said, this is the Шаранчакрабарти Такура's comment. Как я уже сказал, это комментарий Шаранчакрабарти Такура. The Gopi said, who can describe the sweetness of the words coming from your mouth? Гопи сказали, кто может описать сладость слов, которые появляются из твоих уст? It is indescribable. Они неописуемо сладки. Even words glorifying your name and form coming from the mouths of other people are also more relishable than celestial nectar, svarga amrita, or liberation, moksha. Даже когда слова, описывающие твои, прославляющие твои имена и твой облик, появляются из уст других людей, которые, они, тем не менее, они приносят больше наслаждения, чем небесный нектар, свага амрита или освобождение мокши. This is the import of this verse. Это значение данного текста. For I continue, we will mention one very important point. И перед тем, как продолжить, хотел упомянуть один очень важный момент. The gopis are saying that the nectar that comes from your mouth, гопи говорят о нектаре, исходящем из твоих уст, из уст Кришны, is the nectar that we want to hear. Вот мы хотим услышать этот нектар. They wanted Krishna to come before them and to speak. Они хотели, чтобы Кришна лично явился им и обратился к ним с речами. They know, just like previously before the rasa dance, gopis, when they heard the sound of Krishna's flute, they left everything, they went into the forest. Они здесь ссылаются на прежний опыт, когда Господь Кришна заиграл на своей флейте, то когда звуки флейты донеслись до слуха гопи, они бросили все свои домашние дела и бегом бросились в лес. And Krishna spoke to them directly. И там, в лесу, Господь Кришна лично общался с ним. What are you doing here? Он сказал, а что вы здесь делаете? He asked them, what, is there something that brought you here? Что вы сюда прибежали? Что-то вас сюда привело? Some difficulties you were experiencing at home? Может быть, у вас какие-то проблемы дома? Maybe you should go back. Наверное, стоит вернуться вам обратно домой. Krishna was speaking to them directly. Он лично обращался к ним с этими словами. So they already had Krishna's experience, Krishna's direct words to them. Поэтому гопи уже имели опыт непосредственной беседы с Кришной. So the gopis, in the commentary, this, why does this keep on turning it off? Did you do something? No? Okay. They say, who can describe the sweetness of the words that are coming from your mouth? Поэтому гопи говорят, кто же может описать сладостность твоих слов из твоих уст? And they're saying that even the words that come from others' mouths is also amrita. Но затем они говорят, что даже когда твои даже слова из уст других людей становятся амритой. Amrita means nectar. Амрита означает нектар. And therefore they're saying that the amrita that comes about your activities is so nectar that it surpasses all of the types of amrita. И они говорят, что амрита, которая описывает твои деяния, настолько нектарна на вкус, что она затмевает вкус любых других видов амрита. So now there is going to be a discussion between gopis and Krishna. И вот теперь между гопи и Кришной завязывается беседа. And here the gopis say, discussions about you deliver the highest nectar. Гопи говорят, когда человек слушает повествование о себе, то он обретает высочайший нектар. Krishna says, oh, what kind of nectar? И Кришна спрашивает, какой нектар? Gopis say, topics about you give life to those who are tormented by the cycle of birth and death, terrible diseases and other causes of suffering. Копи говорят, что темы о твоей, о тебе дают жизнь тем, кто испытывает, кто страдает страданиями в круговороте рождения и смертей, кто страдает от страшных болезней и других причин страданий. They give life to those who are suffering in separation from you. Они также возвращают жизнь тех, кто страдает от разлуки с тобой. Thus, Hari Katha is better than both the nectar of heaven and the nectar of liberation.
Таким образом, Хари Катха лучше, чем нектар небес, небесный нектар, нектар освобождения. Because the word amrita is used in connection to different types of amrita. Потому что слово амрита употребляется для того, чтобы описать разные категории нектара. One type of amrita is the nectar that the denizens of heaven drink in the heavenly planets to become immortal. Один тип нектара пьет жители небесных планет, разных планет, чтобы оставаться бессмертными. That's one kind of amrita. Это один вид нектара амрита. And although the denizens of heaven drink this nectar to become immortal, unfortunately, still they have to die. И хотя жители небес пьют этот нектар, рассчитывая стать бессмертными, тем не менее даже не будут умирать. Many of them only stay for the duration of one manu. Потому что некоторые из них живут всего лишь на протяжении одного ману, which is about 300 billion years. Примерно 300 миллионов лет. But still they have to die. И все равно умирают. So this kind of amrita is really not real amrita. Поэтому такого рода амриту по-настоящему амрита не назовешь. So this is called svarga amrita. Называется svarga amrita. Svarga amrita is the kind of nectar that the demigods drink for immortality or to cure a disease. Это сварга амрита, напиток, который пьют полубоги для того, чтобы стать бессмертными или излечиться от каких-то болезней. It's actually said that sometimes this amrita can be taken to cure disease, but it doesn't cure or console somebody who's unhappy. Говорится, что это амрита пьют для того, чтобы исцелиться от различных болезней, но она не может избавить человека от несчастья. То есть если человек испытывает несчастье. So svarga amrita is very limited. Если человек горюет, она не может избавить его от этого горя, и поэтому сварга амрита ограничена своей могуществе. There's another problem with svarga amrita. В своем могуществе. И со сварга амрита еще одна проблема связана. The other problem is it awakens lusty desires. Сварга амрита пробуждает похотливые желания в человеке. And therefore those who drink this svarga amrita, sometimes they find themselves in precarious situations. И поэтому люди, те, кто упивается сварга амрита, иногда оказываются в очень сложной ситуации. Having drunk this svarga amrita, sometimes the demigods engage in activities which are not beneficial for them. Иногда такие полубоги, которые увлекаются сварга амритой, потом поддаются ее воздействию и занимаются деятельностью, которая не приводит к благу их самих. Because awakening of lusty desires is not shavana mangala, it's not very auspicious. Потому что пробуждение похотливого желания в сердце назовешь мангалой, это благоприятным чем. So, svarga amrita, it's not this type of nectar. Поэтому svarga amrita это не подходящий вид амрита. Another type of amrita is called moksha amrita. Еще один вид амрита называется moksha amrita. And moksha amrita, it's also a kind of amrita, it's nectar because when one achieves moksha, he comes relieved of all of his past sinful activities. И она называется нектаром, потому что когда человек достигает мокши, освобождение, то избавляется от всех последствий духовной деятельности. In fact, I'm jumping ahead a little bit, but Vishwanathakur is going to speak a little bit about that. Я немного забегаю вперед, потому что Vishwanathakur будет говорить об этом чуть дальше. Because the nectar of Krishna's pastimes, they can not only annihilate the what is called aparabdha karma of the reactions of past sinful activities. Потому что нектар повествования Кришны может избавить человека не только от аппарата кармы, то есть последствий прошлых деятельностей, еще не проявившихся. But the nectar of Krishna's pastimes can also annihilate and completely dissolve even prarabdha karma. Нектар повествования Кришны может уничтожить полностью, рассеять даже результаты прарабдха кармы. In fact, Prabhupada would oftentimes quote a verse spoken by Devahuti, where she actually says, what to speak of those persons who become purified simply by directly seeing you. И Шилпада часто ссылается на слова Девахути, которые говорят, не говоря уж о людях, которые очистились благодаря созерцанию себя воочию. She says that even a dog eater, somebody who has suffered prarabdha karma, a dog eater. Она говорит, что даже человек, который ест собаку, собакоед, то есть он страдает уже от последствий своих прарабдха кармы. Even a dog eater can immediately become qualified to perform all kinds of Vedic sacrifices.
Даже такой собаковед может немедленно удостоиться права совершать разнообразные этнические жертвоприношения. Просто один раз в десятое свое имя. Или слушая твое влияние. So actually, actually, it's Rupa Goswami who speaks about this in Bhaktirasamrita Sindhu. Об этом говорит Рупа Госвами в Бхактирасамрита Синдху. He says that actually Hari Katha can purify not only prarabdha karma, aprarabdha karma, which is the reactions of past sinful life, but it can even purify prarabdha karma. Он говорит о том, что Харикатха может уничтожить последствия только апрарабдха кармы, то есть последствия прошлых поступков, но и прарабдха кармы также. That even a dog eater can immediately become qualified to perform all kinds of good exercise. Она настолько в этом эффективна, что даже собакоед может немедленно очиститься настолько, что будет совершать, может совершать жертвоприношения этнические жертвоприношения. But moksha amrita will not actually annihilate prarabdha kama. Но мокша амрита не сможет уничтожить прарабдха карму человека. In fact, the example is even given that sometimes when they become eradicated from his past sinful lives in this life, but still in this body, he has to grow old, become diseased, and die. Пример, который в этом случае приводится, заключается в том, что даже если человек сумел уничтожили последствия всех своих прошлых духовных поступков, совершенных в прошлой жизни, но находясь в этом теле, он тем не менее должен состариться, заболеть и умереть. Prabhupada uses an analogy in the Shrimad Bhagavatam. Шрила Прабхупада приводит эту аналогию в Шримад Бхагаватам. Of pulling out the plug of the fan. Он говорит о том, что человек может вытащить штепсель из розетки вентилятора. He says that one may become relieved through all past sinful reactions. It's like pulling out the plug of the fan. Это избавление от прошлых духовных поступков примерно сравнивается с тем, как человек включает вентилятор из розетки. But even though the fan is, plug of the fan is pulled out, the blade will continue to spin. Однако, несмотря на то, что уже штепсель вентилятор вытащили из розетки, его области продолжат вращаться. This is simply one day they believe the reactions of sinful life, but still in this life he has his prarabdha karma. Поэтому человек может избавиться от последствий своих прошлых греховных поступков, но в этой жизни у него все равно остается прарабдха карма. And although the plug is pulled out and there's no electricity going in for future reactions. Хотя уже вытащили штепсель из розетки, поэтому электричество не подпитывает движение мотора, то есть человек не создает новых реакций. Blade has to gradually come to a stop. Тем не менее, постепенно, то есть эти лопасти вентилятора должны сами собой остановиться. So it's actually said that moksha amrita, it can deliver one from the reactions of aprarabdha karma. Поэтому говорится, что мокша амрита может избавить человека от последствий апрарабдха кармы. But actually, prarabdha karma still remains. Однако прарабдха карма остается. Whereas the nectar of harikatamrita, в то время как нектар харикатамрита, can immediately make one qualified to perform sacrifices, even if one is a dog, born in the family of dog. Может немедленно позволить человеку совершать жертвоприношение, даже если физическое жертвоприношение, даже если рожден в семье собакоеда. It can immediately qualify one to enter the spiritual world. Он может немедленно достроиться права на духовный мир. Rupa Goswami used to quote the verse. Rupa Goswami quotes the verse. Iha yasya hare dasi kamana manasa gira nikala bhavyavasta. That for anyone whose mind, body, words are always absorbed, thoughts of the Lord, that he's already a liberated soul, even while they're within this body. Шрила Прабхупада говорит, приводит приятный стих, Иха Яся Харьярда Се, что любой человек, чей ум, чье тело и слова поглощены влиянием Господа, он становится освобожденной душой, даже хотя и продолжает жить в материальном мире. Thus Vishwanath Chakravarti Thakur was saying, thus Harikatha is better than both the nectar of heaven and the nectar of liberation. Поэтому Vishwanath Chakravarti Thakur говорит, что Харикатха лучше, чем нектар небес и нектар освобождения. This is confirmed by great devotees, Kavibir Idhita, like Pallad and Dhruva, who said, Ya nivritista nubritam tavapar padma dhyana avajjana katashvavena Shatsa Brahmanisva. Oh, sorry, my thing keeps on. Sa Brahmanisva Mahim Manyapi Nata Abhut
My Lord, the transcendental bliss derived from meditating upon your lotus feet or hearing about your glories from pure devotees is so unlimited that it is far beyond the stage of Bhavana. Поэтому такие великие преданные, как Бхагаван Махараша, Дума Махараша, говорят в своем стихе, я не вретти, что Мадритан Талапада Падма. О, мой Господь, трансцендентное блаженство, которое берется из медитации лотосной стопы или из слушания по славе, из уст чистой преды настолько безграничны, настолько, что оно уходит далеко выходит за рамки предела Брамананды. Since Brahmananda is also defeated by transcendental bliss derived from devotional service, then what to speak of the temporary joy of elevating oneself to the heavenly planets, which is ended by the separating sword of time? Поскольку Брамананды также терпит поражение от рук трансцендентного блаженства, которое человек испытывает в преданном служении, что же тогда говорить о временных радостях, возвышении на райские планеты, которым кладет конец меч времени? Although one may be elevated to the heavenly planets, he falls down in the course of time. Даже если человек поднимается на райские планеты, он снова в должную срок упадет в пропасть. The nectar of your topics destroys kamasa apaharana, the effects of all stages of sin. Нектар твоих повествований уничтожает камаса апахарана, воздействие или результаты любых уровней греха. Апарата, кута, биджа and парата, sinful reactions from which one is suffering at present. Не апарата, кута, биджа и парата, другими словами, греховные реакции, которые человек испытывает в настоящий день. The nectar of svarga does not destroy sins, but rather increases lusty desire. Нектар сварги не уничтожает грехи, но напротив, увеличивает похотливые желания. Which is a cause for sin. Который является причиной греха. Even the nectar of liberation does not destroy corrupta karma, though it destroys aparupta, kuta, and bija. Даже нектар освобождения не уничтожает аппарапта карму, хотя он может уничтожить аппарапту, куту и биджу. The nectar of hearing about you is most auspicious, Shravana Mangalam, because just by hearing, one becomes attracted to you and attains the ultimate goal of life. Нектар слушания тебе наиболее благоприятен Шравана Мангалам, потому что просто слушая тебе, человек испытывает влечение к тебе и достигает высшей цели жизни. This is not so with the nectar of svarga or moksha. И про нектар сварги мокши такого не скажешь. There is no the moksha amrita. There's no talk about service to Krishna. Потому что в мокша амрите нет места для разговоров о служении Кришне. How can that be amrita? Как это может быть амрита? There's no not even any talk what to speak of active service to Krishna. Если там даже нет места даже разговоров о Кришне, говоря уже об активном служении. So although moksha amrita is amrita nectar because it frees one from suffering. И поэтому, поскольку, хотя Мокшамрита называют Амритой, потому что она избавляет человека от страданий, it's not real Amrita. Она не настоящая Амрита. It's not real Amrita. Это не настоящая Амрита. And this is what the gopis are saying. Именно об этом говорят гопи здесь. Now, we're going to also enter into some dialogue here about the gopis. И сейчас мы начнем читать беседу, которую участвуют гопи. It's actually called Vyajastuti. Вернее, гопи называется Вьяджа-стути. Вьяджа-стути means the gopis, some gopis are going to speak in a very indirect way about Krishna, criticizing him. Вьяджа-стути означает, что некоторые из гопи начнут обиняками говорить о Кришне, обвиняя его Господа. Because there's two meanings of Katamrita. Потому что слово Катамрита имеет два значения. There's Kata-amrita, which is the nectar of your Kata. Здесь можно разбить и слово на две части «ката амрита», что означает «нектар твоей катхи». And there's «ката мрита». А можно разбить на части «катха мрита». Which means death by hearing your kata. Что означает смерть, которую причиняет слушание повествования тебе. And some gopis are going to speak, because there's gopis who have different moods. Потому что у гопи разные мнения есть, разные настроения. There are the dakshina gopis who are very submissive to Krishna. Есть дакшина гопи, которые очень покорны Кришне. There's the vanya gopis who act in a very contrary way, challenging way with Krishna.
А вам любовь всегда действует на перекор Кришне, всегда бросает на вызов. They're not so submissive. Не такие уж похожи. And they're going to speak in a way that almost sounds like they're criticizing Krishna and anyone who talks about him. Они начнут говорить сейчас так, что будет казаться, что они осыпают брань не только Кришны, даже тех, кто говорит о нем. Because such talks are killing them. Потому что такие разговоры Кришны убивают. And when the gopis speak in this way, it's nectar, it's ambrosia. И когда гопи таким речи ведут, на самом деле эти речи полны нектара, амброзии. Because it's the nature of their love for him. Потому что в этом проявляется природа любви. Their love is to speak in an indirect way and behave in a contrary way. Их природа проявляется в том, чтобы говорить таким образом, беречь ему и также действовать таким образом на перекор. And all these gopis at one time heard Krishna say to Radharani. И однажды все эти гопи слышали, когда Господь Кришна сказал Шримати Радхарани. That sometimes you behave in a way that's completely submissive. Он говорит, что иногда ты ведешься очень покорно. Sometimes you behave in a way which is completely contrary. А иногда совершенно покорно. You become indignant and you leave me, you go away. Ты проявляешь высокомерие, негодование и покидаешь, уходишь от меня. But however you behave, I will always accept you. Но как бы ты ни вела себя со мной, я буду себя принимать. So the gopis heard this. И когда гопи услышали это, they heard Krishna saying this directly to Radharani. Когда Кришна сказал это непосредственно Шримати Радхарани. So some gopis were in the mood of, as we said, Dakshina Bhava, who are very submissive, they're the ones who are speaking now about Amrita, Kata Amrita. Поэтому те из гопи, как мы сказали, есть две группы, есть Дакшина гопи, которые очень покорны ему. Именно они разбивают слово как Кришна, как Амрита, как Ката Амрита. They're speaking about the nectar of those words which are spoken by you or by devotees who are speaking about you. Именно они говорят, что катхамрита означает нектар повествований, которые льются из твоих уст Кришны, а также из уст преданных, которые говорят о тебе. And they're speaking in a very direct way. И такие гопи говорят все очень прямо и открыто. But some gopis are going to say the same thing. А некоторые гопи скажут то же самое, но по-другому. But in a very indirect way. Очень косвенно и обиняками. And that's what is coming, what Vishwanath Chakravarti Thakur is going to begin to describe. Ката-мритам. Именно об этом будет говорить Вишнана Чакравати Такур, когда он перейдет к обсуждению ката-мритам. The ката, which brings death to us. Смертельная ката. Sounds pretty, you know, it doesn't sound like Шравана-мангала. Смертельная ката, Шравана-мангала, ты как его назовешь? It sounds like some people may want to leave. Может быть, кто-то из вас захочет уйти даже. The ката. И не заходя достаться на смертельное катху. Мне очень приятно слышать такую катху, которая мне понравилась. But gopis are going to describe their feelings about this katha. Но гопи будут делиться своими чувствами по поводу этой катхи. So the next, we're still talking about the. The gopis were speaking in a direct way. Но пока мы говорим о гопи, которые говорят все прямо и ясно. And they're saying the nectar of your topics being constantly broadcast at the top by your devotees bestows all wealth up to prema. Они говорят, нектар твоих повествований, который постоянно распространяет повсюду от там твои преданные, наделяет людей всем богатством шримат. Шримат от там. Шримат means wealth, all opulences. Вплоть до уровня премы. Шримат означает все благосостояние и благополучие. And therefore those who hear the nectar of your nectarian activities, they achieve all wealth. И поэтому люди, которые впитывают в себя нектар твоих повествований, обретают все необходимое богатство. They become the most wealthy because they possess you and love for you. Они становятся самыми богатыми на свете, потому что обретают богатство в виде тебя и в виде любви к тебе. Of course, the Vamya gopis are going to say something a little different.
Однако вам я могу сказать нечто иное на этот счет. They're going to say that Shrimad, was it Shrimad Atatam? Они скажут Shrimad Atatam. No, excuse me, Shrimada Atatam. Shrimada Atatam. Shrimada Atatam means, Shri means opulences, and Mada means mad. Shrimada, Shri означает состояние, богатство, Mada означает безумие. They're going to say that those persons who are so wealthy, they have wealth, they become intoxicated by that wealth. Они говорят, что такие богатые люди начинают сходить с ума по своему богатству. And being intoxicated by that wealth, they become so intoxicated that they start killing people. Что они настолько опьянены своим богатством, что от этого богатства сходят с ума, и в этом состоянии безумия начинают убивать других людей. So the Vamyamaha Gopis are going to speak in this way, in a contrary way. Поэтому Vamyamaha Gopis начнут противоречить речам первой Гопи, и все переначнут. They're saying the same thing, Shrimad Atatam, but they're saying Shrimada Atatam. Они будут переначивать все слова, они возьмут те же самые слова из стиха Шримадататам, но они столкнутся совсем по-другому. Шримадататам. But here the gopis are saying that topics, nectar of your topics constantly broadcast at the time by your devotees bestows all wealth, Shrimad, not to pray. Но здесь говорится, что нектар твоих деяний, который постоянно распространяется твоими преданными, отделяет всех Шримад, богатство, вход до уровня прямо. Finish? No, that's it. The other two nectars can't do this. А другие два вида нектара так и не способны. Those who glorify you in kirtan, Vrinanti, are bestowing the greatest treasure. Те, кто прославляет вас, тебя в кирте, Вринанти, на самом деле наделяют других величайших сокровищ. Though one may give that person everything he owns, he can never repay. И даже если человек в ответ за это богатство отдаст такому преданному все, что чем владеет сам, никогда не сможет платить свой долг. This is why Lord Chaitanya grabbed Pratapurja Maharaj, said, Buri Dajana, Buri, you are the most magnificent, you are the most magnificent, you are the most magnificent. Именно поэтому Господь Чайтанья схватил в объятия Махараджа Пратапурджу и закричал, ты самый великодушный, ты самый щедрый. Because Pratapurja Maharaj knew exactly how to satisfy Lord Chaitanya. Ты будешь, да, потому что Пратапурджа Махарадж знал точно, что доставит удовольствие Господу. Lord Chaitanya became so ecstatic, he didn't even notice who was singing this beside him. Потому что Господь Читание пришел в такой экстаз, что даже не заметил, кто декламировал этот стих перед ним. И ему все равно было бы кто. So, Buridaja. So, here it says that the one may give, that one, though that one may give that person everything he owns, and he can never repay that person. И поэтому в этом стихе говорится, что даже человек даст такому благодетелю все, чем владеет, он никогда не сможет вернуть ему свой долг. Another meaning of the verse. Еще одно значение этого стиха. Songs about your name, form and pastimes are sweet if they are accompanied by the sight of you. Песни о твоих деяниях, о облике, об имени, они сладкие, если только сопровождаются созерцанием твоей формы. This is what the gopis want. Krishna, please come. Именно это вы хотели, Господь Кришна, пожалуйста, явись. We'll be very satisfied if we hear words directly from you. Мы будем очень довольны, если сможем наслаждаться твоими словами из у твоих уст непосредственно. But when others speak about you, it causes great pain and suffering. Но когда другие говорят о тебе, то эти слова причиняют нам боль и страдания. Because it only increases our desire to see you. Потому что это лишь увеличивает наше желание видеть тебя. And you don't come. А ты не являешься. And we have to cry. Нам приходится плакать, сходить слезами, когда же ты вернешься, когда же ты придешь? Why are you killing us in this way? Почему ты так нас изводишь? So another meaning of the verse is sounds about your name, form and pastimes are sweet if they are accompanied by the sight of you. И поэтому здесь говорится, что эти песни твоим имени, облики, деяния, сладки, если они сопровождаются созерцанием тебя. Otherwise, the
create very undesirable consequences and become a cause of death. В противном случае они приводят к очень неблагоприятным последствиям и становятся причиной смерти Катха Рита. Кришна спрашивает, Кришна спрашивает, а как это? Чтобы они объяснили, как они могут увидеть смерти. And the gopis said, by hearing those descriptions, one's life becomes full of pain and separation. Tapta jivana. Гопи объясняет, потому что благодаря слушанию таких описаний человек жизнь человека дополняется болью и разлукой. Tapta jivana. Another meaning of jivana is water. Другое значение слова jivana – это вода. By those descriptions, we become scalded like water, jivana, sprinkled on hot oil. И эти повествования, такого рода описания тебя, на самом деле не обжигают, если тебя шпаривают подобно воде, которую льют на раскаленное масло тапта. When you sprinkle water on burning oil, the flames. Что происходит, когда вы льете воду на раскаленное масло? То сразу вспыхивает. And these gopis are saying, tapta jivana for us, this is what it means. И вот для нас tapta jivana вот это означает. It's like throwing water on burning oil. Все равно, что поливать водой на раскаленное масло. And the flame of separation simply increases. Огонь разлуки только разгорается. Then Krishna says, but then why are these topics praised in the Puranas and other scriptures? А Кришна говорит, ну а почему тогда эти темы прославляются в Пуранах и других писаниях? And Гопи говорят, only poets have their edita like Vyas. Praise you, and no one else, because that is the natural habit of poets. Hearing about you subjects one to the burning pain of separation. И когда человек слушает о тебе, то погружается в горящую боль, жгучую боль разлуки. By this suffering, one burns up his previous sins, karma sakappa. Таким образом, страдая таким образом, человек сжигает предыдущие грешества, прошлые грехи, karma sakappa. It is auspicious for ordinary people to listen to these topics. Поэтому обыкновенным людям благоприятно слушать такие повествования. And thus the narrations about you do not stop. И поэтому описание твоих деяний никогда не прекращается. But if the people concerned are intelligent, however, they will see that hearing about you means suffering, and then they will refuse to listen. Однако, если люди, которые слушают твои повествования, поумнеют, они поймут, что слушание твоих деяний о тебе приносит только страдания, поэтому перестанут слушать. Then the narrations will cease. И тогда повествования тебе прекратят звучать. Again, please try to understand. You're glorifying Krishna. Поймите, что здесь Гопи прославляет Кришну. But they do so by speaking in Vyajastuti, in a contrary way. Прославляют они посредством Вьяджа-стути, что означает, что они как бы говорят противоположные, подразумеваемые вещи. And when they speak in this contrary way, it's even more relishable. И когда они таким образом говорят, кажущиеся противоречивые противоположные вещи, то на самом деле доставляют еще больше наслаждения. That is how Krishna relishes his devotees.
И вот так Господь Кришна наслаждается обществом своих преданных. Those who actually act in a contrary way, it really stimulates Krishna's love. Потому что когда такие преданные действуют наперекор Кришне, это усиливает любовь Кришны. It enhances his pastimes. И разнообразит его игры. It makes them even more relishable. И делает его игры еще более нектарным. And we find that in many of the narrations of the Lord with his eternal consort. Например, это можно найти во множестве игр Господа Кришны с его вечными супругами. So then the gopis continue. Гопи продолжают. Topics about you are disseminated by evil men who, blinded by intoxication of their wealth, Shrimad, hope that everyone will die by hearing about them. Таким образом, говорят гопи, распространение тем, связанных с тобой, занимаются только злодеи, которые ослепленные дурманом своего богатства, Шримад, надеются, что все будут слушать тебя. To accomplish this, they spend money lavishly by going from country to country and village to village, hiring pundits to narrate the Puranas. И чтобы достичь своей цели, они тратят огромные деньги, чтобы поедет поездка из страны в страну и деревню в деревню, нанимая пандитов, чтобы они декламировали Пураны. Therefore, those pundits who sing your glories in this world cause the death of many people. Именно поэтому пандиты, которые декламируют свою славу в этом мире, являются причиной смерти многих людей. Thus, while spreading their trap of these topics and sitting peacefully, as if they were gentle souls, these pundits are actually committing genocide. Поэтому эти пандиты, притворяясь очень миролюбивыми людьми, но повсюду расставляя сети с этих тем, связанных с Кришной, на самом деле совершают геноцид. For this reason, intelligent persons avoid these pundits, keeping them at a further distance than even a contagious disease. Именно поэтому разумные люди, как огня, боятся таких пандитов и обходят слепой дорогой, даже тщательнее, чем какого-то зараженного опасной болезнью человека. This is their feelings of separation. Это чувство разлуки Господа, а с Господом – гопи. They want to see Krishna. Они хотят видеть Кришну. Of course, Krishna comes. Конечно, Кришна является, as we already said, Krishna was standing in the background, looking at them, watching, relishing them. Как мы уже объяснили, Кришна стоял поодаль, просто наслаждался видом этих гоп, слушал. In fact, in Krishna Anamrita is a wonderful description of how Krishna relished hearing the gopis speaking in this way. На самом деле, Кришна Анамрита приводит удивительное описание того, как Господь Кришна испытывал наслаждение от таких речей гопи. Krishna relishes Amrita. Он наслаждается Амритой. He derives great pleasure. Он наслаждается, но он испытывает наслаждение. At one time, Krishna was feigning sleep. Однажды Кришна притворялся спящим. As he was feigning sleep, the gopis started discussing amongst themselves about this Krishna. И Кришна лежал и притворялся спящим. Гопи стали обсуждать его друг с другом. Some were speaking about in a very contrary way about the things that he did. И некоторые из них начинали все переначивать в его деяниях. And Krishna was feigning it because he wanted to hear what they had to say about him. He wanted the amrita. Но Кришна притворялся спящим специально, чтобы подслушать, что они будут о нем говорить, потому что хотел этой амриты. He wanted to hear the nectar from the mouths of the gopis. Он хотел услышать нектар из уст гопи. And all of a sudden, when he heard the gopis speaking in this way, he couldn't contain himself any longer. И вдруг, когда он услышал, как гопи обсуждают, пересушивают, снимают пересудами о нем, он уже не мог притворяться. Because relishing it so much, he opened his eyes, and the gopis looked at him. И он так наслаждался этим тем, что вдруг открыл глаза, и он понял, что он не спит. И они немедленно очень смутились из-за того, что говорили таким образом. Даже Кришна создает это амриту. Слушая нектар из уст гопи. So Krishna says, I was with you all the time. И поэтому Кришна говорит, я же с вами все время был. I was listening to all of your nectar. Все время был с вами, слушал весь этот нектар из ваших уст. When
was trying to appease the gopis, saying that I never left you. Он пытался утихомирить гопи, как-то их задобрить, говоря, я вас на самом деле не покидал. Единственная причина, по которой я с вами прошелся так, это чтобы усилить вашу любовь ко мне. And you are so spotless in your behavior. Но вы безупречны в вашем поведении. Your love for me never decreased. И ваша любовь никогда не уменьшалась. How can I ever pay? Так как я могу вам оплатить за вашу любовь? So, anyways, for this reason, intelligent persons avoid these pundits, keeping them at a further distance than even a contagious disease. По этой причине разумные люди избегают этих пандитов и держатся на большем расстоянии, чем даже подошел. Then, Vishwanath Chakravarti Thakur quotes a verse from the Bhagavatam. Затем Vishwanath Chakravarti Thakur приводит стих из Бхагаватам. I'll just read the translation. Я прочитаю перевод. For those who relish just a single drop of the nectar of Krishna's daily pastimes, their dedication to material dwelling is ruined. Люди, которые наслаждаются хотя бы одной единственной каплей нектара ежедневных деяний Господа Кришны, их материальная гордость немедленно уничтожается. This is how to translate dwelling. Вот так можно произвести двойственность материальной веры. This is how to become absorbed in thought of Krishna. Так можно погрузиться в мысли о Кришне. And then many such persons have suddenly given up their wretched homes and families and themselves become wretched, traveled here to Vrindavan to wander about like birds begging for their living. И многие такие люди внезапно порвали, то есть оставили все свои жалкие дома и семьи, и сами, став нищими, пришли сюда в Вриндаван, чтобы здесь летаться подобно птицам, прося подаяния, чтобы прожить. This dialogue of the gopis is glorification on the pretext of condemnation. Эта беседа между гопи является прославлением Кришны под предлогом его осуждения. Using the ploy of criticism, the gopis are actually expressing the super excellence of the topics about Sri Krishna and also of the pundits who narrate them. И используя этот метод, этот прием, кажущейся критики, гопи на самом деле выражают восхищение превосходством тем, связанных с Кришной, а также превосходством пандитов, которые рассказывают друг другу. So as we said in the beginning, that one of the purposes for Krishna's appearance in this world is to renovate or to rejuvenate the process of hearing about him. Как мы сказали в начале, одна из целей, которая движет Господу Кришне и его явление, заключается в желании вернуть к жизни тем для обсуждения, слушания, процесс слушания, сливания слова Кришны. And for devotees who are eager to become free from the influence of the materialistic way of life and attachments to the material world. Преданные, которые желают обрести свободу от материалистического склада образа жизни и от привязанности к материальному миру. Therefore, the gopis are recommending to hear such topics in the association of devotees. Для таких преданных гопи рекомендуют слушать темы, связанные с Кришной в обществе преданных. This is Shravana Mangala. Называется Shravana Mangala. It is most auspicious topic. Это самая благоприятная тема. Those who discuss these topics are the most beneficent. И те, кто обсуждает такие темы, являются самыми щедрыми и великодушными. And those who hear them become freed from the attachments of the material world. И те, кто слушает из уст таких преданных темы, избавляются от привязанности к материальному миру. This is the best way to become free from attachments. Это самый лучший способ избавиться от привязанности. In the seventh canto of Srimad Bhagavatam, Narada Muni tells Yudhishthira, that the best way to become free from attachments is to regularly hear the narrations of Krishna. And therefore, Krishna descends in order to display these wonderful pastimes so that we can discuss them. И поэтому Кришна является, чтобы явить свои удивительные игры здесь, в этом мире, чтобы мы могли их обсуждать. On such days as Sri Krishna Janmastami, we should
least make an effort to hear me and to speak. Такие дни, как Шри-Кришна Джанмаштами, должны, по крайней мере, приложить усилия к тому, чтобы слушать и говорить о Кришне. By so doing, it will make the event auspicious. И таким образом мы сможем по-настоящему сделать это событие благоприятным. Because wherever there is Krishna, there is auspiciousness. Потому что там, где Кришна есть, там есть благоприятность. So, this is one way that Krishna appears. Это еще один способ явления Кришны. And Krishna will also now accept his И сейчас Кришна насладится обещанием, which is also one very auspicious event, что тоже является одним очень благоприятным явлением, that takes place on his appearance day, которое происходит в день его явления. And therefore we can engage in vrinanti. Мы можем с вами заниматься vrinanti. Not only do we get the opportunity to see this auspicious abhishek, but we can engage in kirtan. Не только сможем созерцать это благоприятное обещание, но и заниматься киртаном. As Vishwanath Chakravarti Thakur, of course, says that those who glorify you in kirtan, vrinanti, are bestowing the greatest treasure. Как Vishwanath Chakravarti Thakur говорит здесь, что те люди, которые занимаются прославлением себя в киртане, на самом деле наделяют на них величайшее сокровище. Though one may give that person everything he owns, he can never repay him. И если такие люди, которые слушают такой киртан, отдадут в руки такого человека все, чем владеют сами, когда они смогут оплатить ему свой долг. I think we'll end here. Если мы закончим, I'm not sure what is next. Я не знаю, что дальше по программе. But I'm quite sure it will be auspicious. Но я уверен, что это будет благоприятно. It will be Katha Mrita. Huh? The next will be Katha Mrita. Katha Mrita. That will be next. Следующий катка Мрита. Киртан Вичкилс. Киртан Вичкилс. Это убийственный киртан. Следующий убийственный киртан. Хорошо.